السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات فمن كان منكم مريضا على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Бисмиллахир рахманир рахим. Хузур говорит, перевод этих аятов Священного Корана следующий. «О вы, те, которые уверовали, предписан вам пост, подобно тому, как он был предписан тем, кто был до вас, чтобы были вы богобоязненны. Предписан он на отсчитанные дни, а тот, кто болен из вас или в пути, то на такое же число из других дней. И на тех, которые могут это искупление, кормление бедняка. И кто по доброй воле сделает какое-либо благо, то это лучше для него. А чтобы вы постились, лучше для вас, если вы знаете. Месяц Рамадан – это месяц, в котором был ниспослан Коран как наставление для людей и как ясное знамение наставления и развлечения. Так что тот из вас, кто застает этот месяц, пусть постится в нем, а тот, кто болен или в пути, то пусть постится такое же число из других дней. Аллах желает для вас облегчения, и не желает Он для вас затруднения, и чтобы завершили вы число дней, и чтобы возвеличивали вы Аллаха за то, что Он наставил вас, и чтобы благодарили вы. И когда спрашивают тебя слуги мои обо мне, то воистину я близок. Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне. Пусть же будут они послушны мне, и пусть уверуют в меня, чтобы получили они наставление. В этих аятах Всевышний Аллах рассказал об обязанностях и важности месяца Рамазан. Всевышний Аллах рассказал об обязанностях верующих и условиях принятия их мольбы. Всевышний Аллах назначил месяц, в котором Он приближается к людям. И в этот месяц Всевышний Аллах заковывает сатану. А словом, если по милости Всевышнего Аллаха раскрываются двери милости и достоинства, то мы обязаны услышать Его и выполнить Его повеление. Посланник Аллах, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Если бы вы только знали, сколько достоинства и величия содержится в месяце Рамазан, и насколько Всевышний Аллах становится милосерден человека, то вы пожелали бы, чтобы весь год был месяцем Рамазан». Это значит, что мы целый год получали бы благословение Всевышнего Аллаха. Одним словом, пост предназначен для нашей же пользы. Мы можем получить и духовную, и физическую пользу от поста. В настоящее время некоторые врачи-немусульмане говорят о том, что посты полезны для здоровья человека. Количество таких думающих людей небольшое, но оно постепенно растет. Более того, некоторые люди, не являющиеся мусульманами, стали писать о том, что пост дисциплинирует жизнь человека. Говоря коротко, истинный верующий обладает личным опытом того, что пост оказывает благотворное влияние на физическое состояние человека, а также становится причиной его духовного развития, независимо от того, что думают и говорят мирские люди. В выше прочитанных мною аятах говорится о том,
что пост обязателен для верующего и мусульманина. Голодать с утра до вечера – это не пост. В этой связи Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: желание Всевышнего Аллаха состоит в том, чтобы человек сократил употребление одного вида пищи, физической, и увеличил употребление другого вида пищи, духовной. Человек, соблюдающий пост, всегда должен помнить о том, что пост – это не простое голодание, а напротив, он должен всегда поминать Всевышнего Аллаха. Он должен полностью устраниться от плохого поведения и погрузиться в Бога. То есть он должен увеличивать свои поминания и поклонения Всевышнему Аллаху. Он должен как можно меньше сосредотачиваться на мирских делах. Мирские дела также совершаются, но вместе с этим человек должен всегда поминать Всевышнего Аллаха и быть сосредоточенным на выполнении Его повелений. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: одним словом, смысл поста состоит в том, чтобы человек, бросив физический кусок хлеба, который придает силы, употреблял другой кусок хлеба, духовного, который дарует ему духовный покой и является средством утоления его духовного голода. Те, кто соблюдает пост только ради Всевышнего Аллаха, а не напоказ, должны всегда поминать Его. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: Всевышний Аллах не нуждается в том, чтобы вы голодали. Сказав об этом, Всевышний Аллах дал понять, что пост обязателен для нас. Почему он обязателен? Он обязателен для того, чтобы вы обрели богобоязненность. Что такое богобоязненность? Богобоязненность – это то, когда человек избегает духовных и нравственных слабостей. Как я уже сказал, Всевышний Аллах не нуждается в том, чтобы вы голодали. Если вы не подниметесь до нужного уровня богобоязненности, посредством которой вы сможете избежать нравственных и духовных слабостей, то ваш пост станет бесполезным. Относительно того, что означает богобоязненность, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: для того, чтобы обрести богобоязненность, необходимо, чтобы человек избегал таких крупных грехов, как, например, прелюбодеяние, воровство, несправедливость, действие напоказ и самолюбование, надменность, пренебрежение и скупость. То есть, если человек чист от таких качеств, избегает их и, напротив, развивается в добродетели, если он обращается к людям с любовью, добротой и сочувствием, если он совершенствует свою нравственность, то он должен проявить свои лучшие нравственные качества. Он должен проявить свою искренность по отношению ко Всевышнему Аллаху. Это является обязательным для обретения богобоязненности и духовности. Если человек обладает истинной искренностью и истинным отношением к служению, то он станет искать достохвальное место. И он выполняет свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям. Это означает, что он полностью выполняет повеление Всевышнего Аллаха и служит людям. И это значит, что он должен служить без ожидания награды за это,
чтобы люди знали, что он служит только ради Всевышнего Аллаха и что у него нет никакого личного интереса. Такой человек и является поистине богобоязненным. Тех, кто обладает такими качествами, называют богобоязненными. То есть, если человек обладает только одним из этих качеств, а не всеми этими качествами в совокупности, то это значит, что он не является в полной мере богобоязненным. А тех, кто является обладателем этих качеств, Всевышний Аллах изрек: над которыми нет страха, и не будут они опечалены. Всевышний Аллах укрепил их стопы и изрек: и Он покровительствует праведникам. В хадисе сказано, что Всевышний Аллах становится его рукой, которой он берет. Он становится его глазами, которыми он видит, его ушами, которыми он слышит, его ногами, которыми он ходит. В другом хадисе говорится о том, что Всевышний Аллах становится врагом того, кто становится врагом его друга. Он всегда готов к защите своего друга. В другом месте сказано о том, что если кто-то совершит нападение на его друга, он нападет на него так, как нападает львица, защищающая своего львенка. Одним словом, если человек будет соблюдать пост с богобоязненностью, он войдет под защиту Всевышнего Аллаха. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал повествование. Всемогущий Аллах сказал: любое дело сына Адама совершается им для себя же, кроме поста, ибо поистине он, пост, ради меня, и я воздам за него. Пост является щитом, и в тот день, когда кто-нибудь из вас будет поститься, пусть он избегает всего непристойного и не повышает голос. Если кто-нибудь станет бранить его или попытается завязать с ним ссору, пусть он скажет такому: поистине я соблюдаю пост. Клянусь тем, в чьей власти душа Мухаммада, запах изо рта постящегося приятнее для Всевышнего Аллаха, чем благоухание мускуса, и постящийся испытывает две радости. Он порадуется своему разговенью, когда станет разговляться. Когда же встретится он со своим Господом, порадуется он тому, что постился. Одним словом, это такой уровень богобоязненности, которым должен обладать истинно постящийся. Он должен обладать этим качеством в обязательном порядке. Он должен соблюдать пост, избегая всех мирских мыслей и желаний. Он должен соблюдать свой пост, избегая мораль и духовных слабостей. Он не должен радоваться тому, что он только соблюдает пост. Он не должен радоваться тому, что он соблюдает пост, сколько в мире людей, соблюдающих посты, но при этом и совершающих намаз. У них нет тех моральных качеств, которыми они должны обладать. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: в этом месяце сатана заковывается в цепи. Почему люди совершают зло в месяц Рамазан? Потому что пост становится защитой от нападок сатаны для тех, кто понимает истинную суть поста и обладает богобоязненностью. Одним словом, в этом и заключается наша цель, которую мы должны всегда осознавать. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: несомненно, в месяц Рамазан закрываются все двери ада и открываются все двери рая.
В этом месяце сатана заковывается в цепи. И если, несмотря на это, человек встречает месяц Рамазан и не обретает прощения Всевышнего Аллаха, то когда он его обретет? Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал это нам и тем людям, которые называют себя теми мусульманами, которым Всевышний Аллах сказал, что пост предписан им, чтобы они улучшали свои нравственные качества и совершали богослужение. Всевышний Аллах сказал, что следует стараться соблюдать все эти добродетели. Однако, если вы не будете их соблюдать, то приход месяца Рамазан, заковывание сатаны в цепи, открытие дверей рая и закрытие дверей ада станут для вас бесполезными. Всевышний Аллах разъяснил, что если вы не обретете прощения от этой обширной милости Всевышнего Аллаха в месяц Рамазан, то когда вы сможете ее обрести? То есть, мы должны не только поздравлять друг друга с наступлением месяца Рамазан, а напротив, мы должны проанализировать себя, стараемся ли мы достигнуть целей этого месяца. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью обрести благо этого месяца. Пусть Всевышний Аллах укроет нас покровом своей милости. В некоторых случаях Всевышний Аллах разрешил нам не соблюдать пост. Но до разъяснения этого Всевышний Аллах сказал: «Всякое благое дело потомка Адама для него самого, кроме поста. Он для меня, и я воздам за него». Я прощаю людей в этом месяце. Всевышний Аллах сказал об этом, чтобы люди не подумали, что, соблюдая пост, они приносят какую-то великую жертву, в результате которой Всевышний Аллах ниспошлет им свою милость. Несомненно, милость и милосердие Всевышнего Аллаха очень обширны. Пост же является обычным пожертвованием. Во время сухра мы едим до полного насыщения желудка. То же самое мы делаем и во время ифтара. Поэтому в этом нет никакой постоянной жертвы. Это всего лишь несколько дней очищения. Некоторые люди с большой гордостью говорят о том, что они соблюдают пост. Но это не такая уж великая жертва, которую они приносят. Против, истинный верующий, даже после совершения великих пожертвований, испытывает беспокойство и страх, доволен ли им Всевышний Аллах. Относительно поста в месяц Рамазан Всевышний Аллах сказал, что это всего лишь несколько дней очищения. Это 1/12 часть года. И это не такая уж великая жертва. Всевышний Аллах также сказал, что в эти дни Он проявляет свою особую милость к нам. Если вы больны или находитесь в поездке, Он разрешит вам соблюдать пост в другие дни года. Вы можете соблюдать пост за пропущенные дни в любое время года. Тому, кто постоянно болеет и кому врачи рекомендуют не соблюдать пост, должен накормить бедного человека, если у него есть такая возможность. Он обязательно должен это сделать, если у него есть такая возможность.
если он не настолько беден, что сам нуждается в помощи. Ему необходимо накормить бедняка тем же, чем он питается сам. И если у него есть возможность сделать больше этого, то он должен накормить как можно больше людей. Он должен заплатить фидию и затем соблюсти пост, когда у него появится возможность. В этой связи Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: Всевышний Аллах ни на кого не возлагает невозможного для него. Он должен накормить голодных в меру своих возможностей. Он должен заплатить фидию и пообещать, что в будущем он будет соблюдать все посты. Однажды в моем сердце возник вопрос: почему Всевышний Аллах назначил фидию? Мне открылось, что Всевышний Аллах назначил ее для обретения благословения, чтобы Всевышний Аллах удостоил его возможностью обрести благословение поста. Всевышний Аллах всемогущий. Если Он пожелает, Он исцелит для того, кто болен туберкулезом. Всевышний Аллах одарит его возможностью соблюдения поста. Цель фидия заключается в том, чтобы человек обрел силу держать пост, и это является милостью и благословением Всевышнего Аллаха. По-моему, человек должен молиться следующими словами: «О Аллах, это Твой благословенный месяц, и я остаюсь лишенным Твоей милости. Я не знаю, останусь ли я жить в последующие годы, или буду ли я соблюдать посты, которые я не соблюдал в предыдущие годы. Позволит ли мне здоровье?» Человек должен просить Всевышнего Аллаха одарить его такой возможностью. Он должен просить у Всевышнего Аллаха обрести эту возможность. Одним словом, фидию может платить тот, кто временно заболел, а после окончания болезни или поездки он должен обязательно восполнить пропущенные дни поста. Обе эти вещи доказываются из вышесказанных слов Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: если человек здоров, но при этом не соблюдает пост, платя фидию, он открывает двери нововведения. Это относится к тем, кто заболел, а потом выздоровел и сказал, что не будет соблюдать пост, поскольку он заплатил фидию. Это будет называться открытием дверей нововведения. Даже если он оплатил фидию, он должен соблюдать пост в любое другое время в течение года. Да, тот, кто постоянно болен, кормящая и беременная женщина, если даже они не соблюдали пост в течение года, для них будет достаточно фидий. Но вместе с уплатой фидий им необходимо постоянно поминать Всевышнего Аллаха, молиться и совершать другие добрые деяния. Если человек заплатил фидию, это не значит, что теперь он свободен от выполнения других обязанностей. Если они не соблюдали пост, но заплатили фидию и совершали добрые деяния, то они тоже обретут благословение месяца Рамазан. Только уплата фидии, забывая молиться, и невершение добрых деяний не делает человека истинным верующим. И в этом случае
он не сможет обрести благословение месяца Рамазан. В следующем аяте Всевышний Аллах сказал, что если человек будет совершать добрые деяния, несмотря на то, что его сердце не желает выполнять это, то Всевышний Аллах все равно проявит лучший результат таких благодеяний. Некоторые считают, что слова «фаман татава хайран» и «кто по доброй воле сделает какое-либо благо» означают те деяния, которые человек совершает в виде дополнительных деяний. Это значит, что он платит больше фидии, например, вместо одного бедного человека он кормит 2 бедных людей. Например, если человек не смог соблюдать пост сегодня и платил фидию, то это будет дополнительным деянием. Всевышний Аллах наградит этого человека, как изрекается, и кто по доброй воле сделает какое-либо благо, то это лучше него. В конце этого аята Всевышний Аллах изрекает: «А чтобы вы постились, лучше для вас, если бы вы знали». В следующем аяте Всевышний Аллах изрекает: месяц Рамазан – это месяц, в котором был ниспослан Коран как наставление для людей и как ясное знамение наставления и развлечения. Так что существует особая связь между месяцем Рамазан и священным Кораном. В этом месяце нужно соблюдать пост и внимательно читать священный Коран. И нужно стараться выполнять его веления, чтобы обрести истинное благословение этого месяца. Не каждый человек может читать и понимать священный Коран, поэтому нужно читать его с переводом, либо посещать мечети, где проходят уроки священного Корана. Также можно слушать уроки священного Корана Хазрата 4-го халифа обетованного Мессии на спутниковом канале МТА. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, учил как можно больше читать священный Коран в этом месяце. Мусульманин Ахмади должен читать священный Коран и в обычные дни, но в месяц Рамазан он должен делать это как можно больше. Просто соблюдать пост без этого будет бесполезным. Всевышний Аллах особенно подчеркнул, что священный Коран был ниспослан в этом месяце, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также подтвердил это. Мы являемся счастливыми людьми, которым Всевышний Аллах дал возможность принять истинного слугу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обетованного Мессию и Махди, мир ему, который разъяснил нам учение священного Корана и открыл его новые толкования. Он открыл для нас новые пути для понимания и следования учениям священного Корана. Он научил нас уважать и глубоко понимать учение священного Корана. Он научил нас тому, каким образом мы можем читать и понимать священный Коран. Он научил нас тому, как изменить свое состояние. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: между обретением мирских знаний и знаний священного Корана существует большая разница. Для обретения мирских знаний нет условий богобоязненности. Для изучения морфологии и синтаксиса арабского языка, естественных наук, философии, астрономии и медицины не требуется молитва и соблюдение поста. Не обязательны соблюдение ритуалов, выполнять которые повелел Всевышний Аллах.
и отказ от того, что Он запретил. Также не требуется произносить любую свою речь и проявлять любое свое желание согласно повелению Всевышнего Аллаха. Но часто наблюдается, что искатели знаний уподобляются атеистам и погружаются во всевозможные пороки. Мир очень хорошо осведомлен об этом. Люди в Европе и США совершили много открытий в области мирских знаний. Они ежедневно совершают новые открытия. Однако их духовное и нравственное состояние должно вызывать стыд. Они совершают аморальные поступки во имя так называемой свободы. Затем он изрек: «Мы не в состоянии описать то, что пишут о творящемся в лондонских парках и парижских гостиницах». В то время как для обретения небесных знаний и знаний священного Корана необходима богобоязненность. Одним словом, для понимания учений священного Корана необходима богобоязненность. Далее он изрекает: священный Коран – книга Всевышнего Аллаха. Его знания находятся в длани Всевышнего Аллаха. Следовательно, богобоязненность является лестницей, идущей к этому. Неверующий, смутьян, обладатель дурной натуры и находящийся в плену страстей своей души не может обрести пользу от этого. Знания священного Корана не будут даны мусульманину, пока он не очистится. Несмотря на свои знания в области морфологии и синтаксиса арабского языка, ораторского искусства и даже если он будет выглядеть знатоком в мирских глазах. Я вижу, что сегодня их внимание больше обращено в сторону обретения мирских знаний. Европа своим искусством и новыми открытиями удивила весь мир. Если мусульмане и видели какие-то новые пути своего успеха и улучшения, то, к сожалению, они думали только о том, что им следует сделать своим имамом жителей Европы. Они гордятся тем, что стараются во всем подражать им. Таким является состояние тех мусульман, которые считают себя современными. А что касается тех, кто старомоден и считает себя помощником религии, то суть всей их жизни заключается в бесплодных спорах по вопросам морфологии и синтаксиса арабского языка. Они готовы убить друг друга в споре за то, как правильно произносить слова «валяд далин» и «незаблудших». Они не придают должного значения священному Корану. Каким образом это может касаться их, если они не обращают никакого внимания на необходимость очищения своей души? Один человек спросил Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, о том, как следует читать священный Коран. В связи с этим Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: священный Коран следует читать, размышляя над ним. В одном из благородных хадисов говорит: существует много чтецов священного Корана, которым священный Коран ниспосылает проклятие. Священный Коран посылает проклятие на тех, кто читает его, но не действует согласно нему. Просите милости Всевышнего Аллаха, когда вы читаете аяты
о Его милости. Если вы читаете о наказании какого-либо народа, то просите убежище от его наказания. Читайте священный Коран, размышляя над ним, и затем поступайте согласно его повелениям. Одним словом, в этом и заключается условие чтения священного Корана. В эти дни вы должны именно таким образом читать священный Коран. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: так что будьте осторожны и ничего не предпринимайте ни против Божьего учения, ни против коранического наставления. Истинно говорю вам, человек, который не выполняет хотя бы одного малого коранического повеления из 700, сам закрывает для себя дверь спасения. Коран открыл истинные и совершенные пути истинного спасения. Все остальное же являлось его субстанцией. Читайте Коран вдумчиво и любите его так сильно, как никого более, потому что, как явил мне Аллах, все блага заключены в Коране. Это и есть истина. Жаль тех людей, которые предпочитают ему что-либо иное. Все ваше процветание и источник спасения находится в Коране. У вас нет никакой религиозной насущности, которая не нашлась бы в Коране. Коран явится вашим заступником либо обвинителем в судный день, и нет под небом книги, кроме Корана, которая может дать вам наставление без посредничества Корана. Бог сделал вам великое одолжение, ниспослав вам такую книгу, как Коран. Истинно говорю вам, если бы книга, прочитанная вам, была бы прочитана христианам, они бы не погибли. Если бы эти блага и наставления, данные вам, даны иудеям вместо Торы, некоторые их течения не были бы отрицателями судного дня. Следовательно, цените благо, ниспосланное вам, ибо это невероятно дорогое благо. Это великое богатство. Если бы Корана не было, весь мир представлял бы собой некий грязный комок. Коран – это книга, перед которой все наставления – ничто. Одним словом, необходимо придавать особое значение чтению священного Корана и следованию его учению. В месяц Рамазан многие люди читают священный Коран, но это нужно сделать частью своей жизни. Всевышний Аллах обратил наше внимание к чтению священного Корана в месяц Рамазан. И если мы будем совершать это, то мы привыкнем читать священный Коран и в другие дни. В ином случае, если мы не продолжим читать священный Коран и после завершения месяца Рамазан, то мы не достигнем нашей цели. Верующим является только тот, кто находится в постоянном поиске и продолжает совершать благодеяния. Одним словом, это руководство было ниспослано посредством посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И мы должны взять его в качестве руководства. В следующем аяте священного Корана Всевышний Аллах раскрыл и повелел
что больные и находящиеся в поездке обязаны соблюдать пост в другое время. Только фидия не дает вам разрешения на несоблюдение поста. Всевышний Аллах благословил вас тем, что разрешил вам не соблюдать пост во время болезней и нахождения в пути, поскольку Он желает для вас облегчения, а не затруднения. В эти дни вы должны возвеличивать Всевышнего Аллаха за то, что Он наставил вас и ниспослал вам такую книгу, которая содержит все необходимое для вас. Если мы будем поступать так, то это будет истинной благодарностью Всевышнему Аллаху. Затем, в следующем аяте, Всевышний Аллах сказал, что Его люди ищут Его, и они спрашивают о Нем. И особенно в месяц Рамазан они больше ищут Его. Воистину Он близок, и Он внимает мольбе взывающего. Это означает, что Он принимает мольбы человека. Но для принятия мольбы необходимо, чтобы человек был послушен Всевышнему Аллаху. Некоторые люди жалуются, что они возносили мольбу, но Всевышний Аллах не услышал ее. Они начинают так говорить по прошествии небольшого периода времени. Но если мы не получим наставления и не будем выполнять своих обязанностей, и если мы не будем искать Его любви, мы не сможем стать Его совершенными слугами. Если мы будем помнить о Нем только во время трудности, но затем совсем забудем Его, мы не можем жаловаться, что Он не принял наши мольбы. Так что сначала мы должны исправить себя, и для этого мы должны обрести благословение Вышнего Аллаха. Это необходимо для вознесения мольбы. Затем Всевышний Аллах успокоит нас тем, что Он принял наши мольбы. Покой сердца также означает принятие мольбы. Затем Он станет принимать мольбы своих особенных людей и возлюбленных. Одним словом, во-первых, мы должны сами проявлять усердие, и затем в месяц Рамазан Всевышний Аллах даст возможность приблизиться к себе. Таким образом, мы должны стараться выполнять свои обязанности. В ином случае мы не можем жаловаться на то, что Он не принял наши мольбы. Относительно того, как человек может изменить свое состояние, чтобы его мольбы были приняты, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: «Это является истиной, что тот, кто не совершает практических действий, тот не возносит мольбу должным образом. Напротив, этим он испытывает Всевышнего Аллаха. Поэтому до вознесения мольбы необходимо приложить все свои усилия, это и будет являться мольбой». Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: «Она, мольба, является тем, что вводит в состояние небытия. Она – огонь расплавляющий. Она притягивает милосердие, подобно магниту. Она является смертью, которая в конце концов оживляет. Она кажется быстрым течением наводнения, но оказывается ковчегом спасения. Каждое неулаженное дело ею улаживается, и каждый яд, благодаря ей, в конце концов становится лекарством». Затем он изрек:
Да будут благословены узники, которые пребывают в молитвах неустанно, ибо в один прекрасный день обретут свободу. Да будут благословены слепые, неустанно молящиеся, ибо в один прекрасный день прозреют. Да будут благословены те, кто являются обитателями могил и пребывает в поиске вознесения молитв и в поиске Божьей поддержки, ибо в один прекрасный день их выведут из этих могил. Да будут благословены те, которые пребывают в неустанных молитвах, которые расплавляют ваши души, заставляют ваши глаза изливаться слезами и гореть огнем в груди с целью привить вам любовь и удовольствие к одиночеству, уносят вас в темные камеры и пустынные джунгли и делают вас одержимыми, трепещущими и забывшими самих себя, потому что, в конце концов, вы будете одарены милостью. Тот Бог, к которому мы вас призываем, невероятно милостив и милосерден, стыдлив, верен, искренен, жалостив к тем, кто покорен. Следовательно, и вы также станьте хранящими верность и молитесь со всей искренностью и одержимостью, и Он отнесется к вам со всей милостью и состраданием. Будьте побежденными ради Всевышнего Аллаха и примите поражение, дабы стать наследниками великих триумфов. Бог явит чудеса тем, кто пребывает в молитвах, и те, кто просят, обретут сверхъестественные блага. Молитва нисходит от Бога и возвращается обратно к Богу. Посредством молитвы Бог становится так близок, как близка к вам ваша собственная жизнь. Первое благо, заключенное в молитве, состоит в том, что внутри человека происходит святое преобразование. И затем, при помощи этого преобразования, Бог также производит некое изменение в своих свойствах. Далее он изрек: короче говоря, молитва – это эликсир, который превращает горсть пыли в чистое золото. Это вода, которая смывает внутренние загрязнения. С такой молитвой дух тает и течет, как вода, падая ниц на пороге святого. Он стоит пред Богом, кланяется и падает ниц перед Ним. Преподаваемый исламом салат – это только его отражение. Положение духа означает, что оно показывает готовность переносить все трудности и подчиняться каждой команде ради Бога. Поклонение Духу перед Богом означает, что, отвергнув всякую другую любовь и отношение, оно обратилось к Богу и принадлежит только Ему. Он простирается ниц у Божьего порога и, оставляя все свои личные мысли, теряет саму идентичность своего существования. Это молитва, которая помогает установить общение с Богом, и это молитва, которую исламский шариат изобразил в предписанном ежедневном салате, чтобы физическая молитва могла вдохновить духовную молитву. Одним словом, это и есть то состояние, к которому мы должны стремиться. Благодаря посту в месяц Рамазан мы поймем истинную суть богослужения.
мы увидим, как Всевышний Аллах примет наши мольбы, или есть недостатки в принятии мольбы, то это исходит от нас самих, поскольку слова Всевышнего Аллаха всегда правдивы. В эти дни мы должны молиться для улучшения своего духовного состояния, поскольку Всевышний Аллах, который находится близко к людям, в эти дни приблизится к нам еще ближе. Мы должны совершать как свои обязательные молитвы, так и дополнительные. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Первые 10 дней этого месяца – это милость, вторые 10 дней – это прощение, третьи 10 дней – это спасение от ада». Пусть Всевышний Аллах сделает нас своими истинными слугами и укроет нас покровом своего милосердия. Пусть будет так, чтобы мы обрели Его милости. Молитесь в эти дни за общину, чтобы зло наших врагов обернулось против них самих, чтобы Всевышний Аллах обратил против них то зло, которое враги готовят для Ахмадията. Также молитесь за всю мусульманскую умму, чтобы мусульмане перестали действовать против друг друга, чтобы они перестали убивать друг друга и чтобы они приняли иман времени. Молитесь об изменении состояния этого мира, поскольку он ускоренно движется к катастрофе и гибели. Пусть Всевышний Аллах одарит их разумом, чтобы они познали Аллаха и избежали этой гибели. После пятничной молитвы я совершу 2 молитвы джаназа. Эти люди умерли 2 месяца назад, но информацию о них я получил только сейчас. Первая молитва джаназа будет совершена по покойному доктору Тахиру Азизу Ахмаду, сыну Аршадулла Бхати из Исламабада. Вторая молитва джаназа будет совершена по покойному доктору Ифтихару Ахмаду, сыну доктора Ходжи Назира Ахмада из США. Оба они ездили в город Фатих-Джанг, Пакистан, для осмотра своих земель. Там 13 марта 2019 года их обоих ограбил и убил один из работников доктора Ифтихара Ахмада, инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. В Пакистане убийцы даже не боятся быть арестованными за убийство мусульман Ахмади, поскольку для них это считается наградой, и в этом их поддерживают муллы. Они были убиты в связи их принадлежностью к Ахмадияту, поэтому мы можем назвать их мучениками. Доктор Тахир Аз-Ахмад родился 27 ноября 1967 года в Мита-Тивана, Пакистан. В их семью Ахмадият пришел посредством их прадеда Хазрата Маулви Нур Ахмад Сахиба из Лоди-Гал, Гурдаспур. Хазрат Маулви Нур Ахмад, да будет доволен им Аллах, отказал Маулви Мухаммад Хусейну Баталви поставить свою подпись под его фатвой, которую он вынес против Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он написал письмо Мухаммаду Хусейну Баталви, которое было опубликовано на первой странице газеты «Аль-Хакам» 10 октября 1897 года. Хазрат Обетованный Мессия мир ему назначил отца Хазрата Маулви Нур Ахмад Сахиба, Маулви Аллах Дитаб Хати, учителем своих детей Мирзы Султан Ахмад Сахиба и Мирзы Вазиль Ахмад Сахиба. Об этом написано в первом томе истории Ахмадията. После получения среднего образования доктор Азиз Ахмад поступил в гомеопатический колледж в Исламабаде. После окончания своей учебы он практиковался в Чата Бахтавар в Исламабаде. Он был всем любимым человеком и обладал прекрасными качествами. Он был сочувствующим человеком, люди использовали его дом в качестве центра для совершения намаза. Он очень любил Ахмадийский халифат. На его похороны пришло большое количество мужчин и женщин, не являющихся мусульманами Ахмади. Для них его смерть стала большой потерей. Он оставил супругу, 2 дочерей и 1 сына. Его сын живет здесь, в Лондоне. Он является зятем Рана Халида Ахмада Сахиба.
его старший брат – миссионер, посвятивший свою жизнь служению религии. Раньше он работал на спутниковом канале МТА, а сейчас он работает в Джаме Ахмадия Рабве. Имя следующего покойного – доктор Ифтихар Ахмад из Тригри, Гуджраваля. Он был правнуком Хазрата Мухаммада Джамаль Сахиба, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему. В их семью Ахмадият пришел посредством его деда Ходжи Джалалуддин Сахиба во время второго халифа Обетованного Мессии. Его отец был преподавателем химии в колледже Таалимуль-Ислам в Рабве. Он окончил медицинский колледж в Лахоре. После этого в течение 3 лет он служил врачом в Ахмадийской поликлинике в городе Кану в Нигерии. Через 3 года он поехал в США для повышения своей квалификации. Затем в течение 15 лет он жил в Пакистане. 3 года назад он переселился в США, где сдал экзамены и остался работать в Калифорнии. Затем он снова вернулся в Пакистан из-за своей дочери. Покойный всегда помогал бедным людям. Он всегда был готов служить человечеству и регулярно платил взносы. Он был праведным человеком. Он оставил супругу и 3 дочерей. Пусть Всевышний Аллах смилуется над обоими покойными и сделает так, чтобы их потомки поддерживали прочную связь с общиной и с институтом Ахмадийского халифата. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر